Ну а далі про наші гроші в банках, за даними фінансових експертів, сьогодні в Україні нараховується від 7 до 10 мільйонів людей, які мають валютні кредити, сплачувати які через нинішній курс долара змозі далеко не кожен. Але деякі банки останнім часом пішли позичальникам на поступки, пропонують переглянути кредитні умови і навіть погоджуються списати частину боргу. Продовження тему сніданку просто зараз, а після розмови з нашим експертом Олександром Дубінським. Киянин Антон у 2007 році взяв в банку кредит у доларах та придбав автомобіль. Каже, тоді він мав перспективну роботу і валютна позика його не лякала. Чоловік сплачував за кредит завжди вчасно, навіть після того, як 2008-го зелений подорожчав з 5 до 8 гривень. Та коли курс долара сягнув 15, виплачувати кредит Антон припинив, за що банк ледь не забрав у нього авто. У нас договор вже сам закінчився ще в августі, тому на машину ми накладаємо арест. Ну і типу, будемо її забирати тому що ви не платите кредит. Антон каже, заборгував банку близько 6,5 тисяч доларів. Віддавати ж машину наміру не мав, адже протягом семи років сплатив дві третини від її вартості. Тож пішов до банку домовлятись, і не даремно левову частину боргу Антону списали. Дожим був 6500 доларів, заплатив 2300 доларів. А остальне мені якби, все простили. Деякі банки сьогодні дійсно готові вибачити позичальнику частину кредиту. Зазначає шеф-редактор та ведучий програми гроші Олександр Дубінський. Експерт каже, якщо люди не повертають позики, банки не в змозі виплачувати вклади, тому деякі з них погоджуються списати частину кредиту в обмін на готівку. Уже є інформація про те, що банки готові списувати кредит за 30% від суми дола. Тобто, якщо ви видалений банку, допустимо, 100 тисяч доларів, ви наразу приносите йому 30 тисяч. І все, вони нікому нічого не дожди. Але домовитись з банком вдається далеко не кожному. Харків'янин Олександр сім років тому взяв у кредит 40 тисяч доларів і придбав квартиру. Ось в цій хрущовці чоловік встиг виплатити банку більше половини кредиту. Але сьогодні гасити позику через зависокий курс долара він не може фізично. От у мене, допустим, платеж 500 доларів, Это були 2500 гривен, сейчас они около восьми. Але від сплати кредиту Олександр не відмовляється. каже, готовий робити це, якщо банк погодиться реструктуризувати його позику, а саме дозволить сплачувати кредит не в доларах, а в гривнях і за нижчим курсом, ніж він є зараз. Але банк Олександру відмовив. Нам е розповідають, що можуть перевести кредит тільки по текущому курсу. це на даний момент 16, під процентну ставку, которая 20 або 22% годових. Наші від цього только збільшуються. За яких умов банки йдуть на поступки, поки визначити важко? Адже інформацію про списання боргів та зміну умов кредиту банки офіційно не підтверджують втім і не спростовують. Олександр Дубинський, шеф-редактор та ведучий програми гроші на каналі 1+,1. Фінансовий експерт та автор статей у провідних ділових виданнях країни вважає, аби стабілізувати курс гривні Національному банку. Перш за все треба повернути довіру населення до української валюти. Знає все про гроші. Олександр Добре утра. Добре, утро. Це правда що всі ну не всі нікторі банки пішли на определенні уступки. По отношению к Они идут на банки, идут на уступки только в том случае, когда клиент этого требует. Причем требует настойчиво. Что сейчас получается? В связи с тем, что курс у нас вырос с 8 гривен до 16, условно, в два раза, 100%, платить почти перестали все, кто платил ранее по своим кредитам. В первую очередь это квартиры. А, так как люди не платят по кредитам, то банк, соответственно, не имеет возможности отдавать депозиты. Uh -huh. А раз он не имеет возможности отдавать депозиты, к нему приходят и вводят временную администрацию, то есть банк закрывает, банкротство. Что им остается? Они уже и так неплохо заработали. Вообще считается так, что человек, который взял кредит на квартиру на 10 лет, за 10 лет отдает 120% ее стоимости. 100-120%. Uh -huh. То есть вторую квартиру банку в виде прибыли отдает. Если же кредит был в гривне, то за 10 лет отдает 3 квартиры. Это нужно просто понимать. То есть, если вы уже 5 лет поплатили, то банк отлично заработал на ваших деньгах. Просто прекрасно. Соответственно, можно уже приходить и говорить, уважаемые банкиры, я вам неплохо заплатил за это время, пока все было хорошо. Сейчас у меня все плохо. Зарплата осталась в гривне. Вы хотите по курсу, чтобы я вам платил в долларах. Мне же покупать надо этот доллар, да. Поэтому будьте любезны, давайте я какую-то сумму небольшую заплачу, и мы ваш кредит закроем. А банки ну, вот в ответ? Говорят нет, обычно. Но если вы займетесь следующими вопросами, поищите некие юридические основания для того, чтобы банку не платить. Например, болезнь. Например, возьмете закон, который сейчас запрещает банкам забирать у вас залог, который является, квартира же является залогом, да, банковским. Да. А сейчас есть закон, который запрещает у людей, которые взяли валютные кредиты, эти квартиры забирать. Банк с сделать ничего не может. Он может вам только насчитывать условные штрафы, условные пени, но от этого же вы как бы больше и богаче не станете, да, и платить больше не сможете. Поэтому а у банков тоже такая ситуация. Те, кто, ну, извините, глуп... И этого не делает, да, то есть вот он не приходит в банк торговаться и договариваться о том, чтобы уменьшить сумму платежа или закрыть сразу, угу. а, ну, он тогда платит. Но вообще я считаю, что по логике нужно идти и договариваться. И это справедливо даже с точки зрения экономики. Но в принципе в сюжете мы видели, у нас было два героя. Одному пошли на уступки, второму нет. В каких случаях может банк отказать? И вообще кто имеет, может, имеет право на эти льготные программы? Банк это же не благотворительная организация. Это механизм, заточенный на получение прибыли. Да, и поэтому они вам будут отказывать в любом случае. То есть их задача выжить максимум, забрать у тебя все, плюс как бы это большая машина. Человек, человек к которому вы приходите, это обычно винтик, который мало чего решает, да? И ему и не хочется этого решать. Поэтому нужно искать входы в кабинеты повыше, писать письма к представителю управления, писать письма к директорам департаментов по розничному кредитованию, так называемому, обращаться в национальный банк комиссию по защите прав потребителей, Государственную финансовую инспекцию. То есть есть механизмы, которые позволяют, так сказать, свою позицию перед банком как-то приподнять из вот, э, винтика, который uh -huh. платит что-то там и вообще не особенно интересует систему. До какого-то человека, с которым уже хочется, нужно разговаривать. Да? Александр, объясня, а какие формы облегченного погашения кредита вот на данном этапе разработали банки? Их не существует. Их... А, то есть все, что, что мы слышим, о реструктуризации так называемой, о кредитных каникулах, это все ведет к повышению прибыли банков. Это нужно понимать очень четко. И вот вот важный момент. Понятное дело, что банки не будут работать в холостую в любое время, да, непростые времена, сейчас мы переживаем. А, они преследуют в любом случае выгоду. А вот эта вот, э, реструктуризация кредита, вот, э, вот эта вот тема у некоторых банков, в чем ловушка, в чем подвох? Подвох в следующем. Когда вы приходите и банк говорит, вам, давайте я вам реструктуризирую кредит, это означает, что он вам разрешает не платить тело кредита, то есть основную сумму долга, а платить только проценты. При этом тело кредита, условно, вы должны 1000 долларов, и на них платите 100 долларов в год процентов. Да? Банк говорит, плати 100 долларов, ты еще не надо возвращать пока. Да? Но он тебе же на эту тысячу постоянно процента насчитывает. То есть чем дольше ты не возвращаешь кредит, тем больше процентной прибыли ты ему приносишь, да, банку. То есть, соответственно, тем больше ты тратишь в сумме на товар, который ты купил с помощью кредита. Если тебе говорят по-другому, говорят, мы вам переведем кредит из долларов в гривну. Ну так надо помнить, что ставка по доллару была 2006-2008 год 12% годовых, ну 14% у неудачных случаев. Да. А сейчас больше 20? А сейчас 26%, да и курс еще в 100% вырос. То есть 125% вы фактически переплачиваете только даже за год, фактически за этот кредит. Сумасшедшие цифры. Поэтому это просто ловушка, направленная на что? Хороший рекламный ход, банки сейчас кредиты не выдают, денег у них нет. А им на зарабатывать надо, надо. Вот они зубачков а ш... ищут и говорят: там, товарищи, кредитные каникулы, приходите, ура! И так больше а что клиенту делать в таком случае, когда такие условия ему ну, клиент банк? Клиент всегда не прав. Но, вот, в данной ситуации клиент всегда не прав. То есть только два варианта. Первое, идти на переговоры с банком, говорить, уважаемые, вы меня простите, но вы и так на мне неплохо наварились, mm -hmm. давайте сделаем так, чтобы и вам было не так плохо, и мне было не так плохо. Mm -hmm. Второй вариант идти в суд и данной ситуации, то есть если когда был 2008 год и курс вырос там незначительно достаточно, то на сегодняшний день уже фактически другого шанса вы заплатить никакого нет. То есть это кредитная кобыла, из которой выхода фактически нет. Ну что можно сказать, будьте осторожны. И твои самые главные советы вот людям, которые все-таки вот не знают, что делать. Иди в банк договариваться, какие-то документы подписывать, что, что, что делать. Всегда лучше попытаться спокойно, договориться. Спокойно. Попытаться да, да. пойти, попытаться пообщаться, понять свои финансовые возможности. Сможешь платить, не сможешь платить. Понять, можешь договориться, не можешь договориться. Всегда за спрос денег не берут, в нос не бьют. Да. Попробовать стоит. Это в любом случае экономия для себя, для детей, для супруги, для родителей. Глупо терять Попытаться зробити так, щоб виграв і банк, і ви. Банк лучше, щоб не виграв, вы але лучше всегда думать о себе. Да? Ми не в комуністичній страні, это да, это да. Спасибо. Нагадаю, в сніданку з 1 плюс-1 був економіст, ведучий програми Гроші Олександр Дубинський. Дякуємо за розмову. нас ну, сніданок триває разом із Нарх. Кожен ранок наповниться теплотою, дешевне спілкування. Далі буде і з нами цікаво. Угу.